Здравствуйте, вот стартер, триммер Husqvarna 128R. Причина съема видео — это вот показать, что, короче, загудел при сборке. Купил, короче, первое, что было, лопнула пружина вот эта. Вот. Купил все это в сборе, то есть сам привод, пружина и храповик. Вот. Получается, что собрал все, на родное, на все, вот этот винт отсюда, болт. Вот. И, короче, завел, начал косить, загудело, завизжало там что-то в стартере. Я остановил, разобрал, храповик болтается, то есть не держит вот этот болт. Вот. И я что сделал? Я взял вот такой болт, это вот с этой сердцевины, который держит вот здесь на 5, болт на 5. Вот этим сверлом рассверлил это 4,2. Вот так насквозь. Вот. Этот болт закрутился вообще сам себе, он, короче, резьбу там нарезал. Он и так держит хорошо, можно просто его отпилить и ничего не будет. Но я решил подстраховаться, то есть еще законтрагаю, обрежу лишнее и будет все нормально. Вот, снял с этого болта родную шайбу, которая ставится вот здесь, держит этот храповик. Вот, ее рассверлил сверлом на 5, ну, соответственно, все это собрал. Ну и все, вот все работает четко. Ничего уже хлябать не будет, уже не вылетит, если только уже конкретно он пополам не лопнет, этот стартер. Так все будет работать. Так что вот так. Ну, причина была, конечно, изначально это замена пружины, так как она лопнула. Ну и в конце концов вот уже разбила гнездо и перестала держать храповик. Соответственно, вот пришлось так сделать. Так что вот так. Всем удачи и пока.